Хе-хе-хе-хе-хе. Великий процессор, эти дети над нами просто издеваются. Так и на работе сгореть недолго. Ладно, работяги. Раз в 100 лет вас о чем-то спрашивают, а вы уже переработались. Так ведь ничего не спрашивают, ваше быстродействие. Просто играют. Нет, я так больше не могу. Я сейчас сделаю себе деление на 0. Я заражу себя вирусом. Так, слышь ты, прекрати истерику. Если дети значит, скоро они зададут вопрос. Интересно, как скоро? Ага. Ну, это надо подождать. Объявляю по компьютеру ждущий режим. Всем ждать! Ой. И мне тоже ждать. Вот, дождались! Ура! Ура! Я тоже доволен. Для объяснения нам потребуется проводник с током. И магнитная стрелка. Как в прошлый раз, да, шеф? Нет, в прошлый раз мы изучали, как поле проводника с током действовало на магнит, то есть на стрелку компаса. А сейчас мы сделаем обратный опыт. Это как? Ну как? Внимание на экран! Возьмем постоянный магнит и зафиксируем его неподвижно. Внутрь магнита поместим провод. Провод свисает свободно, но стоит по нему пропустить ток, как провод немедленно втянется внутрь магнита. Если же мы поменяем местами концы провода, то есть поменяем местами плюс и минус источника тока, мы увидим, что провод не втягивается внутрь магнита, а наоборот выталкивается из него. Ну, все оказывается очень просто. Да, а я ничего не поняла. Если на проводник приклеить такие крылышки, а потом включать и выключать ток, то получится вентилятор. Вентилятор, я думаю, не получится. Он же вертится. Ну и что? Все равно ветер дуть будет. Но крутиться-то не будет. А ты хотел узнать, как оно там жужжит. Да, ты права. Бит, Байт, у кого-нибудь есть эти, ну как их это, плоскогубцы, во! У меня нет. У меня тоже. Да. Что ж это за компьютер, в котором ни у кого нет ни одной пары плоскогубцев? Это безобразие! Зарубить себе на носу. Каждый, вот поняли, каждый должен носить плоскогубцы. Зачем ваше быстродействие? Так, это глупый вопрос. Чтобы гнуть проволоку. Если через минуту у меня не будет плоскогубцев, я выйду из себя, вот! Вместо гибкого провода возьмем теперь толстую проволоку и согнем из нее рамку. Поместим рамку в магнит, как в прошлом опыте, и пропустим через рамку ток. Почему рамка повернулась? Да потому что та часть рамки, в которой ток идет вниз, втягивается внутрь магнита, а та часть, в которой ток идет вверх, наоборот, выталкивается из него. Положение рамки настолько устойчиво, что если пальцем попробовать развернуть рамку, она немедленно вернется в исходное положение. На принципе поворота рамки с током в магнитном поле основана работа прибора, который называется электродвигатель. Шеф, зачем мы обманываем детей? Это некрасиво. Кто обманывает, а? Так это вы, ваше быстродействие? Интересно, кого ты обманул? Ну, сказал. И сказали, что так работает электродвигатель. Так и это сказал. Так вот, ни в каком электродвигателе никаких пальцев. Специально туда не засунуть, вот. Только это очень больно. Ну, я ж фигурально про пальцы говорил. Конечно, в электродвигателе их нет. Вот видите, фигурально. А дети верят, что нет. А не дай бог, еще пальцы засунут, чтобы проверить. Да, вот это верно. Да, это некрасиво вышло. Нужно придумать как-то по-другому. Без пальцев. Да уж, попробуйте. Вы же умный. Ага, да. О, все придумал.
Если в тот момент, когда рамка еще не приняла устойчивого положения, отключить ток, рамка по инерции повернется до первоначального положения. Если поступление тока регулировать так, чтобы он включался в момент нужный для разгона рамки и выключался перед тем, как рамка попытается остановиться, рамка будет вращаться непрерывно. Ты смотри, какое сложное устройство, вентилятор. И что тут сложного? Сам говорил, крылышки к проводу приклеить. Это я когда не знал, говорил. А оказывается, с каждым оборотом вентилятора кто-то должен замыкать и размыкать ток. Да, задачка не из простых. Только компьютер справится. То есть ты хочешь сказать, что в каждом вентиляторе есть компьютер? Да, наверное. А я думала, что наоборот. В каждом компьютере вентилятор. Эти дети меня с ума сведут. Я с ними сойду с ума. Вентилятор в компьютере или компьютер в вентиляторе, а? Быть или не быть? Коллектор? Никогда не слышал коллектор. Новое слово какое-то, да, шеф? Этому слову, друзья мои, уже почти 2 века. Смотрите. Устройство, которое регулирует поступление тока в рамку, было изобретено в XIX веке. Оно называется коллектор. В самом простом виде это 2 металлических полукольца, находящиеся на одной оси с рамкой. Обратите внимание, направление тока в рамке из-за колец постоянно меняется. Итак, роль коллектора двигателя сводится к переключению направления тока в рамке на противоположное каждые полоборота. В настоящем электродвигателе не одна вращающаяся рамка, и даже не 2. Их целое множество. И расположены они так, что напоминают цилиндр. И контактов в них тоже много. Рамки и коллектор образуют подвижную часть двигателя. Она называется ротор. Неподвижная часть двигателя называется статор. Он содержит магниты и одновременно является корпусом двигателя. Вот теперь я понял. Хочешь сказать, в двигателе много-много проволочных рамок. Через каждую рамку ток проходит очень недолго. Но рамку разворачивает так, что по инерции к магниту подходит следующая рамка. И через нее опять проходит ток. Ну, примерно так. Ну все, выключаем компьютер. Самое время идти в магазин за молоком. Нет, теперь самое время проверить мою гипотезу. Какую? А если все сделать наоборот? То, что вентилятор крутится, когда на него подают ток, это я понял. А вот если карандашом покрутить вентилятор, ток появится? Чтобы ток появился? Интересно. Вопрос, а ты молоко? Это чего он задумал? Он пытается просунуть карандаш и покрутить вентилятор. Мальчик! Мальчик! Как его там вот это? Сережа! Вот он! Сережа! Сережа! Убери карандаш! Не надо крутить вентилятор! Ага, так он и послушался. Электрический ток таким образом... Вот, но только про генератор я расскажу вам в следующий раз. Получилось, шеф, получилось. Что не говори, я гениален.